Здесь играют топ игроки, у них можно много научиться, опыт все-таки сразу ну заметно у них. Они уже ну в первой команде уже быстрее нужно все делать, быстрее мыслить, быстрее передвигаться, быстрее играть. Поэтому я считаю, что это большой опыт для нас, для молодых игроков. я считаю что нужно просто делать свою работу и ну, не смотреть ты дебютировал не дебютировал нужно просто продолжать работать и, а все остальное это зависит уже от тебя ну, я до этого времени играл все время атакующего полузащитника, а потом ну, в дубле. И получил казак травму казаков, и меня поставили опорного играть. Ну, и сейчас я уже и там, и там более-менее справляюсь с своими задачами. От нас требуют, чтобы было два штрафной, один на подборе. Ну, один в штрафной, два на подборе. Поэтому там не, не имеет значения, если ты опорник, там может кто-то останется с атакующих, и ты должен уже идти быть в штрафной. Поэтому мы менялись, и ну, получалось так, что я, когда играл опорника, вечно был в штрафной, потому что кто-то из атакующих оставался сзади. Там, середину, вега, Шерни, слева. Пошли, пошли, У каждого своя работа. Я думаю, что на фланге больше, наверное, бегать не все-таки. Поэтому и те люди, которые играют на фланах, они больше делают работы, чем и в центре поля. И я считаю, что у них больше ну, фон усталости, чем у нас. Хорош, хорош хорош, ну, цель закрепиться в основе Динамо. А так еще дубль на первом месте, нужно доиграть сезон и закончить золотыми медалями. Ну, я считаю, что там много хороших игроков и должны они справиться с своими задачами.